Друзі, добрий вечір. вечер. Див вечерять. Дивіться, що ми будемо вечерить. Гречка. Симогла вибратися. З говядиной, да. У мене ще була кіло 100 говядини з прошлого выходных. Тепер гречка. Все. І м'яско, бачите? Приправ уже свой капитан. Свежая, свежая. Смачного. Смачного любят друзья. Уксуса. Сейчас она сейчас уксуса. Я уксуса ни разу не пробовал. Хотя вы скажете, мне помидоры кислые были, не захотел есть. Ну ничего. Это же буряк. Красный, вы бачите. Красный прекрасный. Но без соли, без соли я не, не добавляю. Не добавлял. Вот так. Слава Украине, героям слава. ира не мера, герой не мера. ира не мера. Герой слава, герой слава. Смачного, поехали. смачного. Смачного, смачного. Mm. Присолено, по-моему, вкусующе. Mm. Нечего делать, конечно. Ну, хлеб я же не хочу после. Буряк. Зачем сюда перец добавлять? Надо. Сейчас я добавлю, давайте, при вас. Вот такую же. Сумыш перцев мела Тоже. Разумный выбор в это. Как бы не высыпать то, что не надо. Ой, все. Пересыпал. Мясо сейчас и высыплю. У меня мясо еще домоливается. Уже чуть-чуть не докипело. Вот это такие маленькие тарелочки, я не люблю. Вот это последний раз, любит, чтобы вы знали. Не обижайте, я просто. Маленькие тарелочки я не уважаю. Нет. Я большую буду брать. Ну, вот я ее уже не дорезал. А. Точно. С перцем еще вкуснее. А майонезом. Же... А, вот он еще. Сейчас буду добью свой. Да, вы ну, бачили, с перцем вкуснее, точно. Только надо, чтобы удачно перемешать, и оно, чтобы, как бы сок пропитал перец, да? Я так понял. Ага. ага. Оп. Ого. Все. А ну теперь а теперь с военные. Перец не растворился точно. Все, потеплело. 17 градусов. Уже по выходу идет варенье. Ну да, с перцем вроде вкуснее. Главное не переперчить. Тепло. Ну, я не знаю, я не выхожу, У меня не нога болит. Я говорю, я по телевизору знаю. По телефону. И солнце светило, а я не выхожу, Нога болит до сих пор. Ходить не могу я. Ну хоть чем-то настроение себе мог поднять. И вот приправу накидав, чтобы запах. А запах, боже мой. С ума сойти. Сейчас перец оставлю. Оставался. Чтобы выбор. Нога болит. Даже на больничный, не можно на улицу выйти. Вот так я болею. Не выходи даже из квартиры. По квартире ходить нормально. Смотреть не хвореет или бы даже не уж думайте, смотрите. Если у меня да, было вкуснее с персом. Солить я уже не буду. У меня наша соль, это... <плес> Завтра не знаю, какая температура будет Да, прихватило меня что-то, не знаю, что Не знаю, зашел и что хотел сказать, зашел Кого я прогнал, не знаю, честно ну, по-настоящему Не то, что так вот ляпнуть а по понастадик какой-то ведьм делает. Что я по, по квартире не могу ходить. Дефолакции три, три раза только, завтра четвертый. У тебя получается воскресенье 5. Только пять ампул у меня. Дуфалака. У тебя Я его запрятал. Вот такие дела. Ставьте лайк, подписывайтесь, рекомендуйте, друзья. Пусть комментарии, что не Салфетка. А салфетка. Вот салфетка. Вот так. У меня было три бурячка, я забыл. На попало. С работника. <плес> так что вот дела. Что дальше? Рубы меня не, не, не понять. Да mm. уже на завтра. На вечеринку. Нас не на дадут. Все, яйцо, пожарю. Пожар, всем здоровья. Не хворителі, ми друзі. Мирна ням на завбор. Слава Україні, героям слава. Я. Слава за силу, слава Богу, що ми повече. Слава за силу. Українець. Дякую за силу, що ми повечері. До побачення.